Снимаю видео примерно, какая будет здесь расстановка мебели. Это вот, значит, входная дверь. И вот в этом месте, это внизу, значит, насколько я помню, пуфик, под ним пространство для обуви. На вот этом уровне, естественно, вот сантиметров сколько тут, это будет под, сразу положить под ключи, под сумки. Так понимаю, здесь пустое пространство, а выше опять шкафы типа антресолей. Вот здесь тоже Алексей предлагал уже что-то, какую-то конструкцию, дальше все под обувь. Эта ниша, я предлагаю, туда открытая система одежды, а вот здесь я нагородила из старых панелей шкафов. Тут шириной 40 сантиметров получается будет шкаф, который сюда открывается еще под одежду уличную. Вот здесь напротив вход в ванную. Вот здесь вот это вот расстояние 90 сантиметров, такой коридор. Тут я посмотрела возможность уместить шкафчик небольшой глубины для стремянки, для чего-то такого хозяйственного, моего рабочего. Вот здесь, соответственно, вот ширина, глубина шкафа 40 сантиметров, чтобы сохранился вот проход 90. Ну, а дальше, вот, что-то тут трубу ориентирует, что было бы, если было бы 60. Потому что дальше все-таки мы предполагаем 60 сантиметров. Система шкафов и комод. Примерно вот комод такой получается. Вот здесь комод, а вокруг него начинаются шкафы. Обе. Это труба металлическая. Потому что до нее там придется глубину делать сантиметров 40, а вот отсюда 60. С комодом в центре. Наверху шкафы, и там еще антресоль над входом в спальню. Вот это получились размеры дивана. Как раз вот 250, если угловой самый большой ставить, и 160 сантиметров. Вот здесь белый уголок. Это длина пианино, и там как раз еще приступочка 10 сантиметров, чтобы слева-справа еще расстояние. И вот оно и получается, что тогда видно, что в этом месте можно хозяйственный шкафчик уместить с открыванием сюда вот в коридор дверь. А вот это размер, здесь угол холодильника. Дальше 70 сантиметров до стенки вот такой вот. Соответственно, вот там и получается, что строим стенку, и дальше начинается ниша для пианино. Вот эта вся стена, издалека сейчас отойду в дальний угол. По кухне, если есть такая мысль делать глубину столешницы 60 плюс 20 80, здесь с мойкой, вот это вот граница, это 60 сантиметров. Где-то в этом месте варочная поверхность небольшая, под ней шире духовка. И вот эту нишу убрать, чтобы здесь помещались ящички выдвижные, как бывают под письменным столом, тумба, которые... Потому что здесь, вроде как рабочее место, с электриком обсуждали, что вот сюда можно проштробировать, проложить канал для розеток. Вот это то самое место, куда или комод ставить, или какой-нибудь узенький стеллажик. Или вот я положила зеркало, нашла, она шириной вот так вот 60 сантиметров. Небольшой круглый столик, буквально там для двоих гостей.
Это самое широкое окно. И вот видно, что границы дивана, если его оставлять, то тут есть вот тоже достаточно проход, сантиметров 80-90. За диваном 50 сантиметров. И вот тут такое место, что здесь опять же есть, в теории даже можно поставить комод. Он тогда будет начинаться от окна и заканчиваться вот по этой линии, по маячку, который на стене. При желании комод можно даже сюда вписать. Мне, конечно, нравится там идея вот такая вот, получается, по центру, с зеркалом, за комодом. В нем будут отражаться эти окна. А здесь, да, вот по этой стене центровое место займет пианино. Я, конечно, говорю, как вариант, еще все-таки буду смотреть, если здесь просто сплошной диван, ой, сплошной шкаф, а комод сюда. Ну, это, конечно, более скучный вариант. Возможно, все-таки здесь именно делать стеллаж с тумбой, то есть то, что больше для книжек моих. Ну вот, а тут, говорю, 50 сантиметров, то есть можно еще проходить. Это я для сохранения, для воздуха, для воздушности, для лучшей уборки, чтобы там мусор не скапливался. Со спальней, вот есть, здесь свет не включается, остались старые зеркала, и вот это вот расстояние, это 60 сантиметров глубина шкафа, вот так поставили с мебельщиком. И вот это зеркало его здесь оставить. И как раз вот отсюда начинается желаемая ширина моей кровати, которая вот будет стоять уже где-то вот до сюда, до подоконника. Второе зеркало — это еще отдельный вопрос, куда его пристроить. Все-таки, возможно, надо замерить его длину, что как раз оно и пойдет за комод, потому что я думаю, да, оно шире, чем 120 сантиметров. Был вариант его, есть вариант его на потолок. Алексей сам предложил, что вот оно идет зеркало, сначала вертикальное, а здесь вот горизонтальное. Или все-таки это зеркальце поставить за комод. Будет когда еще день, еще подумаем над этим делом. И тогда вот выход из спальни, не хочу дверь, то есть вот здесь вот будет шкаф глубиной 60 с антресолью. И вот так просто вот выходишь, вот эта вот просто стена, она будет закрыта панелью. Это вот граница опять 60, вот здесь глубина 60 сантиметров для шкафа. И вот так выходишь из спальни. Вот упираешься в диван, ну вот так вот проходишь по этому коридорчику, тут вот видно входную зону. Вот дальше вот здесь вот заходишь в санузел, в ванную. Тут предполагаю, пока склоняюсь монтировать подиум, с которого делается душевая кабина. Тут ее в углу располагать, соответственно, раковину или здесь, это мы еще по сантехнике будем обсуждать. Тут вот есть здесь такой загибончик, как раз для того, чтобы повесить, зайти свою одежду перед мытьем. И хочу сюда вот большое зеркало высокое. Раковина будет или здесь со стиральной машинкой, или здесь стиральной машинкой. И тогда зеркало над ней мне не нужно, тем более, что вот есть полотенцесушитель, там о нем как бы тоже вот подумаем, какие здесь поставить размеры душевой кабины, как ее смонтировать. Ну вот, вроде так все объяснила. Да? То есть, опять же, вот от входа, когда входишь, если хозяйственный шкафчик смонтировать, то вот такой будет вид. Только заходишь в квартиру, и сразу видно вон то двухстворчатое окошко. И дальше здесь вот такой вид.